Всем привет! Снимаешь? Сегодня я покажу, как собирать удочку. Кто знает, перелистывает, кто не знает, остается. Смотрите, берем первый кембрик или стопорок и вот так его тянем наверх. Поплывок сюда же и вторым поджимаем. Так, снимаешь? Берем, смотрите, крючок и цепляем за что есть. В моем случае это где катушка. Сейчас вот это запутался. Вот так вот его цепляем. Ой, накручивается, ребяточки, стоямба. И вот так здесь вот держим и начинаем чуть-чуть поднатягивать, чтобы у нас ничего по дороге не отвалилось. Про поплывок не забываем. Понимаешь? Смотрите, берем так поплывочек.